Мої вітання! З вами програма Любов та місто. Харків місто неймовірної долі і культурних традицій. Бути харків'янином почисто і відповідально, адже місто всесвітньо відомо як одна з культурних столиць України. Вибір міст міста свята і традиції, які існують у всьому світі. Міс Харків не просто найкрасивіша дівчина, вона прекрасна частка його душі. Ми знаходимося в одному з наймодніших закладів нашого міста ресторан японської кухні Сучія. И именно тут, відбудеться будет з знакомство с нашого девушкой нашего міста. Аласімова Мар'яна 19 років, майбутній архітектор, вільно володіє англійською, упевнена в собі і сіла спрямована. З дитинства займається спортом, танцями, обожнює малювати. Її девіз – не має нічого неможливого. На думку Мар'яни, ідеальна жінка повинна бути людиною досвідченою, самодостатньою, успішною і з багатим внутрішнім світом. А міс Харків такою, щоб в нею пишались харків'яни. Представляю вам мисс Харьков 2009, Марьяна Толосымову. Та координатора проекта Гвардиенко Валентина. А, Марьяна, первый вопрос тебе. Скажи, пожалуйста, после того, как а, ты одержала эту победу, глобально ли изменилась твоя жизнь? Произошли ли какие-нибудь перемены? Ты почувствовала их? Ну, перемены произошли в том, что я принимала в социальной деятельности города Харькова участие. Я была на фестивале по бальным танцам, была в школе, там, где я выпускалась, поздравляла выпускников, учеников, гостей. Моя жизнь изменилась, меня пригласили на конкурс «Мисс Украина Вселенная», но по своим обстоятельствам я не смогла поехать. То есть у тебя большое количество сейчас рабочих выездов, всевозможных мероприятий, да. презентаций, встреч, да, то есть объем работы большой и увеличивается твоя активность, так сказать, после. Ну победы. да, мисс Харьков это не просто победительница конкурса, это да. лицо города, которое представляет uh -huh. лицо даже на международном уровне. Конкурс Харьков» уникальный в своем роде. И uh, это первый конкурс, который предложил выбор символа города именно. Не просто красавица первая, а символ города. И также он проводится по уникальной системе. У нас uh, не 20 дней там «И ты королева», а целый год мы проводим этот конкурс и подготовка к нему длительная, выявляем разные стороны у девушек. Это тур и мисс интеллект, мисс грация, мисс телевидение, мисс подиум, мисс пресса, мисс фото. Для чего это нужно? Чтобы, естественно, она была не только красива, обаятельно, умна, умела готовить, хорошо держалась перед камерой, также и на подиуме умела себя вести грациозно и просто э -э, хорошей личностью была.